Батя, тут открытка пришла с опозданием на полгода. Вас с мамкой на свадьбу приглашают. Рустам и Залина какие-то. Ну, дай гляну. Отец раскрыл открытку, долго смотрел на приглашение, имена, подписи. Вернул. Ну, не успели, так не успели. Так, бать, это ж в Дагестан вас приглашали, в Махачкалу. Это вообще кто такие? Ну, написано перелет, проживание за наш счет. Бать, расскажи, а? Отец поотнекивался, как всегда. Потом немножечко помолчал. Знаешь, эта сторона невесты приглашала. Ну, ладно. Но это было в 85 году. Под Новый год как раз. Тогда какая-то аномалия случилась. Весь Дагестан, всю республику снегом засыпало. На улицу выйдешь, вообще заборов не видно. Только крыши торчат. По радио объявили чрезвычайное положение, чрезвычайную ситуацию. Корм для скота в чебанских стоянках выбрасывали прямо с вертолетов, чтобы поддержание было. Дороги расчищали военные, ну и этого не хватало. А я тогда работал заведующим инфекционкой. Помню, что поздравлять пациентов собирались. Стою у зеркала, креплю ватную бороду, медсестры, санитарки режут салаты, закуски. Вдруг за окном с надрывом рокот, и останавливается какая-то грузовая машина. Смотрю, КрАС. Ну, знаешь, грузовик такой большой, военный. Ну вот, мы в окно выглянули, а оттуда к нам вышли двое. Через пару минут пришли ко мне в кабинет. Какая-то молодая дагестанская семья. Жили, работали где-то далеко на чебанской стоянке, километров 50 от райцентра. Стоят у двери, переминаются, уставшие, серые от дороги. Я их приглашаю присесть, стоят. Начинает говорить муж. Валера, говорит, имя мое знает. Дочка умерла. Полгода всего дочки. Понос был 2 недели. Неделю назад дышать перестала. Все. Нам справка о смерти нужна. На святую землю повезем, хоронить будем. Тут я заметил, что в руках он держит небольшой такой чемодан желтый. Ставит его на стол, раскрывает, а там, ну, еще грудничок, ну что, полгода лежит. И синяя такая девочка. Что ж вы, начиная ругаться, терпели до последнего? Почему вы сразу не привезли? Он говорит, хотели Валера, не могли прорваться, снег был. Вот машину нашли, приехали. Отец осекся, помолчал. Достал бланк, начал носить записи, автоматически прослушивая тело ребенка. И тут батя говорит, я вообще не надеялся ни на что. Эта процедура необходима, их вообще много. Но тут слышу шум, не стук сердца, а вот такой, как шум. Всем тихо, крикнул. Приложил мембрану поплотнее. Через 2 минуты в фонендоскопе снова неясное шу. Как сейчас. Помню, батя говорит, сбрасываю все со стола, что было чемодан этот, ребенка укладываю, ору медсестре, та бегом за реанимационным набором, через минуту вгоняем в подключичку лошадиную дозу лекарства, сразу массаж сердца, там много всего, ты не поймешь. Ребенок начал на глазах розоветь, а потом вдруг закричал. Громко так на все отделение. Я, говорит, смотрю по сторонам. А мать девочки без сознания по стене сползает, а папа бледный стоит, за стол держится. Ну, а там дальше листу вызываем, санавиация. Девочку вертолетом увезли, ну, вместе с родителями. А ты их помнишь, наверное. Они иногда к нам приезжали, постоянно гостинцы везли. Я говорю, дядя Рамазан, что ли? Говорит, ну да, Рамазан, а Залина его дочь и есть. Ишь, гляди-ка, помнят.